Всем привет, с вами Троян. Сегодня суббота, 9 апреля 2022 года. Информация по аккаунту. Воины фракции 1,51 миллионов кунаев. Великий мастер 20 место. Башня старшего ветра. Третий круг. Дошли до 90-го босса. Здесь ночной волк на X. Ну, у него мощь снаряга, рука эндоскелета. Это здоровье и экономия второго спецприема. Так, племенная повязка, там блокбрейкер. Он усиливает ночного волка, и у него там увечье, пробой щита, ну, срабатывает подольше. Змеиная кожа — это сопротивление, и медвежий клык — это, если не ошибаюсь, крит урон и вампиризм, короче. Вот. Я хочу протестировать отряд сегодня на этом боссе. Получится, не получится, давайте мы его загрузим. Короче, такой отряд золотой. Барайчо, у него будет молот гнева, это шкала силы. Так, это у нас сопротивление отрицательным эффектам и уменьшение шанс крит удара для противника. Лунный свет на пятом слиянии. Это блокбрейкер на спецприемы и на увеличение урона и здоровья. У Тремора его маска — это заряд силы, сопротивление всем отрицательным эффектам. Так, вдоводел на урон. И ловец снов — это 45 бонус к урону завершающих комбо ударов. Ну и третий будет Джонни Кейдж дублер. Веер с лезвиями — это блокбрейкер. Хил от первого спецприема — это ослепление. И сукота 16% бонус к максимальному здоровью. Ну и увеличение урона и здоровья. Вот. Таланты. Таланты перекачал. Здесь быстрая реакция на первый спецприем. Так, в защите до призрака. Ну, стойка сокола одно только как проходной, да. Так, и здесь получается стойка кабана на пробой щита от оглушения. Это на заряд силы, так как, ну, будем часто меняться. Это на экономию первого спецприема. И это привязка. Ну, посмотрим. Если не получится, то придется таланты перекачивать. У меня одна попытка. Попробуем ее вынести. Отряд я не тестировал вне башни. Вот первый раз буду играть таким отрядом сразу на боссе. Давайте пробуем. Ну, тактика какая? Бурайчо. Сейчас сразу делаем первый спецприем. Сейчас, когда он выберет кого-нибудь. И тут надо меняться. Так, у меня автобитва была. Играем только через первый. Бурайчо еще дает криты. Так, привязка сработала. И тут надо обязательно меняться. Меняться. Могут перебить. Вот, делаю вывод, могут перебить, потому что долго идет смена. Смена идет долго. Им делаем сразу второй. Ну, не очень мощный второй спецприем. Это вынос. Вначале, да, стоял автобой. Ну, по крайней мере, он первый спецприем провел. Так, меньше чем за минуту мы его вынесли, да? Ну, в принципе, возможно, на 110-м получится. Вот. Ну, посмотрим. Короче, вот такой отряд, такие таланты. Но первый спецприем все равно, он долго копился, и он исчезал. Надо еще одну ветку талантов качать, но без призрака никуда. Да, была одна попытка. В итоге такой отряд. В принципе, можете пробовать.
Ну, да, у меня тут снаряг, конечно, с башни стоит. Без снаряги с башни, наверное, было бы чуть потяжелее. Ну, в принципе, вот можно. Ну и с такими талантами. Таланты можно еще прокачать на еще одну ветку. Ну, придется призрак убирать. То есть в поддержку надо вкачать кару внешнего мира. Тогда первый спецприем, ну, больше шансов, что не исчезнет. Чтобы это сделать, надо, наверное, вот это убрать. И опеку Линкуэй, только точность прокачать. Ну и стойку льва, возможно. Короче, надо будет посмотреть. Пока так. Эксперимент, в принципе, удался, отряд нормальный, вынесли вроде за 40 секунд. Вот. Ну, а на этом все. С вами был Трайан. Всем большое спасибо, кто меня смотрел, за поддержку, за лайк, за комментарий. И всем пока.